так как я создавал эту зарядку для себя, я буду делиться тем, что я создал, в общем-то, и придумал для себя. Я действительно говорю вам внимательно на это посмотреть, почувствовать и попробовать. Если мы хотим быть здоровыми, то нам нужно понимать естественные законы жизни нашего тела. Сегодня у нас уроки балета, уроки шага, уроки здоровья, все вместе. То, что мы с вами упустили в первые годы своей жизни, что не очень правильно. Давайте это с вами наверстывать. Ну что, дорогие, я всех приветствую. Сегодня пришло время третьей части нашей зарядки. Первые две уже были, они были посвящены очень комплексному подходу и занимали у нас достаточное количество времени. Сегодня я делаю акцент на скорость. Когда времени нет, нужно бежать, нужно работать, еще что-то нужно делать. Но зарядку сделать необходимо, потому что это важнейшая привычка, которая на дистанции дает нам очень много преимуществ. Так вот, выделим самое главное, займемся сегодня этим, потратим на это не более 5 минут и пойдем по своим делам. Все, давайте начинать. Первое, что я хотел бы выделить, вообще что должно быть первым в зарядке? Это запуск основных систем, кровеносной и лимфатической. И запускаются они с помощью активного включения мышц. Как это ни странно, да? В основном это ноги, икроножные мышцы. И хорошо было бы сюда еще добавить вибровоздействие, плеометрическую работу, то есть какие-то прыжки. По сути, здесь максимальная свобода действий. Ваша задача, вам ее нужно просто понимать. Базовая задача. Попрыгайте, попрыгайте, поскочите, поделайте вот такие вот упражнения из зарядки, вернее, из разминки на физкультуре, да? Вот так попрыгайте, я не знаю, потанцуйте там, я не знаю, твист замутите. Без разницы. Задача включить икры, включить ноги. Можно немножко повыпрыгивать, поприседать. В общем, поскакать как-то интересно. Немножко вот так, немного ноги назад, поскручивались чуть-чуть. Супер, этого будет уже достаточно. Уделите этому буквально 30 секунд. Все, немножко завели дыхание, немножко подзабили ноги. Это позволяет проталкивать кровь и лимфу наверх, тем самым очищать организм, запускать, подготавливать его к работе. Идем дальше. Еще одно хорошее упражнение в этом контексте. Легли клубочком, перекатились, встали, выпрыгнули, сделали упражнение Микулина. Мы о нем говорили в первой и во второй части зарядки. Оно является одним из лучших для того, чтобы все это дело проталкивать наверх. Пам! Только не нужно сильно себя ронять, не нужно делать это слишком быстро. Делаем примерно по удару в секунду. Чуть приподнялись на носочки, хоп, легко уронили, приподнялись, легко уронили, приподнялись, легко уронили. И также обратно. Клубок, прыжок, встали, сделали. Это мы уже с вами тоже во второй части обсуждали. Все, первый этап закончен. Следующий. Я бы, сделал растяжку основных мышечных групп, основных мышечных цепей. И при этом выбрал бы 3 упражнения, самых главных, в которых участвуют основные мышечные группы, либо очень много мышечных групп, потому что времени у нас, опять же, нет, что там вытягивать какую-то отдельную маленькую мышцу среднего пальца ноги. Да, поэтому хорошим базовым упражнением будет следующее упражнение из йоги. Да, мы встаем в позу так называемой собаки мордой вниз. Тем самым выпрямили немного колени. Не немного, а лучше полностью их выключить. Растянули заднюю поверхность бедра и ягодицы. Руки поставили на ширине плеч. Растянули плечевой пояс, немножко провалившись. Ноги можно вместе поставить, кому удобно. Можно расставить. Да. Все, и немного прогнулись в пояснице. Тем самым растяжка ног, задней цепи, плеч и поясницы, да? Еще грудной отдел хорошо раскрывается. Постояли несколько секунд. Дальше. Вывели себя в положение упор лежа, легли в упор лежа, прогнулись здесь, вытянули переднюю цепочку. При этом стараемся не ломать себя в пояснице, ребят, а вытягивать как бы по диагонали вверх руками. Да, вот туда к солнцу головой, по диагонали тянуться из-под лобья. Тянуть нужно здесь прямую мышцу живота, мышцы пресса. Очень важно, потому что мы когда в течение дня много сидим, у нас здесь все начинает спазмироваться, зажиматься. Это влияет на внутренние органы, на кишечник. Нам это не нужно. Поэтому с утра необходимо это профилактировать. Да, хорошо. Что еще здесь может тянуться? Может тянуться мышцы бедра. Очень даже хорошо и неплохо. При этом ноги я поставлю на пальцы, да, и тем самым немножко потяну пальцы. У многих людей с этим тоже вопросы, да. Поэтому это выглядит вот так. Постояли. Обратно. Очень аккуратно. Вернулись в такое положение. Выжали себя из отжимания. Обратно в собаку. Постояли. Хоп. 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 Это можно делать и по-другому. Да, как это делают в йоге, плавно, перетекая из положения в положение. Но здесь
Лично у меня локти не очень это воспринимают. Так как я создавал эту зарядку для себя, я буду делиться тем, что я создал, в общем-то, и придумал для себя. Вы уже под себя сами подстройте, ребят. Итак, первое упражнение по растяжке сделано. Следующее хорошее упражнение. На растяжку передней всей поверхности бедра, раскрытие грудного отдела и растяжки плеч. Сели. Желательно это делать всегда в носках или босиком, обязательно. Можно немного в сторону расставить, просесть вниз. Можно, наоборот, коленки соединить. И ушли назад. Убрали руки назад таким образом, максимально, видите, я отошел, да, чтобы тянулось плечо. И при этом старайтесь раскрыть грудное отдел. Не вот так сидеть, а раскрыть его, раскрыть. Одна из проблем сколиоза сегодня, там очень много причин, ребят, это то, что грудные мышцы, малая и большая, стягиваются, да? Вот так. Тем самым у вас появляется горб. Мышцы спины недостаточно развиты у многих людей, особенно в тренировке спины они забывают работать лопатками, да? И недостаточное растяжение грудного отдела приводит вот к такому положению. Поэтому это определенная профилактика. Эти мышцы должны быть в хорошем тонусе, как с точки зрения тренировки мускулатуры, так и с точки зрения расслабления и вытяжения. Это тоже важно. Итак, в этом положении тоже находимся, я не знаю, секунд 10-15. У нас нет времени очень долго растягиваться. Буквально задержались, почувствовали небольшой релакс. В идеале, конечно, секунд по 30 находиться в положении. Все, и передвигаемся дальше. Итак, следующее. Когда мы работаем в зале, работаем с приседаниями, вообще упражнение приседания – одно из ключевых в жизни человека, как в бытовом смысле, так и в смысле тренинга. Поэтому мы должны его развивать и разрабатывать. К тому же у многих людей оно отлично подтянет, я имею в виду растянет, необходимые мышечные группы, мышцы бедра, да, мышцы голени, сухожилия ахиллова, это тоже очень важно. Потому что когда многие люди приседают, они приседают вот так, да, у них заваливаются колени, отрываются стопы, горбится спина, еще какая-то хрень происходит. Мы должны очень свободно и легко сидеть в положении седа. Есть люди с хорошей растяжкой, да, природной. Если вам просто кайфово здесь сидеть, вы ничего не чувствуете, можете отлично сидеть с прямой спиной, да, выпрямить руки, все, коленочки расставить, здесь растяжки хватает, задней поверхности бедра растяжки хватает, поясничка ровная, комфортно сидите, но переключитесь на что-нибудь другое, не знаю, растянитесь, да, просто в стоечке, да, в наклоне вниз, с ровной спиной, еще что-нибудь для себя придумайте. Но все-таки я рекомендую большинству людей сначала обратить вот на это. Это полезно как для жизни, так и в целом для растяжки необходимых важных мышц. Хорошо. С растяжкой покончено. Двигаемся дальше. Следующее, на что я бы хотел обратить ваше внимание. В первую очередь это было очень актуально для меня. Это шея и наши стопы. Мы в целом, ребята, ходить нормально не умеем. Мы не умеем нормально держать шею, держать свою осанку. И когда наш каркас начинает как-либо неправильно находиться в пространстве, это в любом случае влечет глобальные общие проблемы со здоровьем. Поэтому давайте откалибруем свою шею. Веревочку привязали к макушке и вытянули ее наверх. Голову максимально увели назад. Не вперед, а вот сюда, назад. Подбородочек прижат, надбровные дуги и брови смотрят четко вперед. Не вот так, как я ходил раньше. Вот так я ходил. Да? Вот оно положение нашей шеи. И в этом положении руки положили на затылок. И сбоку, наверное, будет удобнее. Смотрите, вот здесь очень внимательно, пожалуйста, здесь можно сделать неправильно. Обратите внимание очень хорошо. Я положил руки на затылок. Чуть-чуть согнул шею. Не вот так ее уронил. Не вот так. Я держу ее на мышцах, на нижних мышцах держу ее здесь. Но руки на затылке у меня свободно висят. И тем самым моя шея находится в каком-то промежуточном положении, да, при котором нижние мышцы активированы, они не дают шее урониться вот так. Они ее держат здесь. Но верхняя часть моей шеи расслаблена. И я тяну именно ее. Вы должны почувствовать растяжение по всей вот этой вот задней цепочке вот здесь. Не вот здесь залом какой-то, здесь я держу, а вот здесь. Можете начать с малого. Можете просто стоять, чуть-чуть ее наклонить, уже сюда повесить руки. И вот уже здесь я чувствую растяжение задней поверхности шеи. Сверху, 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 сверху. И вот так постойте 30 секунд. Здесь очень легко себе навредить. Я действительно говорю вам, внимательно на это посмотреть, почувствовать и попробовать. Очень много людей бездумно берут и что-то повторяют. Бездумно берут и следуют каким-то советам. Просто так копируют.
Это не работает. Если вы хотите стать здоровым, вам необходимо смотреть на все очень критически, перекладывать на свою жизнь, сравнить желательно еще со всем, что вы видите вокруг, и тестировать с разных сторон, внимательно отслеживая свои ощущения. Вот это вот нужно, наверное, вырезать и залить отдельным видео на канал. Потому что это капец как актуально. Следующий момент. Шеи поработали, чуть-чуть ее потянули. Давайте активируем мышцы. Да, мы растянули эти мышцы, но теперь поработаем над мышцами, которые действительно необходимы, которые действительно участвуют в удержании шеи в нашем пространстве. В нашем, ну да, в нашем. В чьем же еще? Встали. Задача. Максимально прижаться задней стенкой шеи к стене. Я могу отвести спину, да, не обязательно стоять ровно. Хотя можно и так стоять, как вам удобно. Я всегда отвожу чуть-чуть корпус вперед. И как будто бы пытаюсь прям, знаете, чтобы не было ни одного пробела между моей шеей и поверхностью того, на что вы оперлись. Вот так стою, смотрю, да, и в этом положении я чувствую натяжение, растяжение хорошее, во-первых, подбородок прижат максимально. И смотрите, здесь нужно делать маленькие кивочки. Их даже не будет заметно. Я сейчас буду делать специально большие, чтобы вы заметили. Но вы должны делать кивки очень внутренние, очень аккуратные. Вы их прям вот чувствуете только на своем внутреннем уровне. Внешне это незаметно. Я встал и начинаю легко, по миллиметру, просто кивать шеей. Давай поближе, чтобы было видно. Просто на подбородок, как он шевелится. Смотрите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Еще меньше делайте кивки, хорошо? И так штук 15. Откивали. Вы прям хорошо почувствуете, как мышцы шеи у вас отработали. Они прям будут так немножко гореть. Важно. Если вы не поняли, что это такое, если у вас вообще не пошло, не делайте, забудьте об этом упражнении. Просто разомните шею, просто поработайте с шеей, да, своей ладонью, разотрите ее немножко. Уже будет хорошо, если вы поймете положение шеи и будете держать его в повседневной жизни. Уже прекрасно. Это для тех, кто действительно поймет. Следующее. Наши стопы. Ребята, мы с вами ходим в обуви. По прямым поверхностям, по бетонным, по деревянным. У нас пропал рельеф, у нас пропали камни, листья, трава, какие-то ощущения в нашу стопу. Стопа – это идеальный индикатор восприятия мира. Да, там очень много нервных окончаний. Мы поместили в носки, в сапоги и ходим, в общем-то, так. Это необходимо в нашей цивилизации, безусловно, но если мы хотим быть здоровыми, то нам нужно понимать естественные законы жизни нашего тела. И один из них – это давать рельеф стопе, ходить по рельефу, давать ей разные интересные ощущения. Поэтому как это можно компенсировать дома? Мячик обычный, да, желательно какой-нибудь очень твердый, чтобы он не проминался под вашей стопой. Поставили и просто начали катать. Будет больно большинству, будет больно мышце. Если это так, ребята, с вашей стопой нужно работать. И каждый день, да, буквально секунд по 30, вы тоже ее возьмете и прокатаете. Прокатали. Одну, да, и вторую. Разнообразно. Здесь нет правил. Все, закончили с этим упражнением. Следующий момент. Если, допустим, у вас нет шарика, а лучше это все совместить, можно взять вот такую палочку. Покупается на любом маркетплейсе, стоит 30 рублей. Можете там палку любую найти, ровную желательно, да? Либо даже если будет небольшой рельеф, какие-то выпуклости, будет даже хорошо. Встали на нее и начали просто плавно по ней ходить. Вперед-назад. Диаметр небольшой. Смотрите, насколько она у меня так маленькая. С большой будет не очень удобно. И ходите. Вперед-назад. При этом посмотрите на то, как у меня выглядит таз. Что у меня с коленями? Таз у меня не оттопырен. Он у меня подкручен. Пресс включен. Коленочки прямые. Я сам ровный. Плечи развел. Да? Плечевую кость развернул. Шея правильная. И я иду вперед, и я иду назад. Сегодня у нас уроки балета, уроки шага, уроки здоровья. Все вместе. То, что мы с вами упустили в первые годы своей жизни. Что не очень правильно. Давайте это с вами наверстывать. Все, ребят, это основа. Последнее – это вестибулярный аппарат. Над ним тоже можно поработать. А это просто. Сделайте немножко кувырков. Вперед, назад, только очень аккуратно. Перед этим разомните хотя бы базово шею. Более безопасный вариант, да, это просто побегать вокруг своей оси. Хорошенько. Да, можно присесть, побегать. Встать, побегать, присесть, побегать, да, немножко дисбалансировали свою реальность. Это улучшит восприятие, работу вашего мозга и восприятие им внешнего мира. Это очень важно.
И зрение. Зрение с этим тоже у нас сегодня. Такие вопросы очень большие. У меня особенно оно не очень хорошее. Поэтому пальцы перед собой. Развели. На левый, на правый. На левый, на правый. Палец вперед. Ближе. Дальше. Ближе. Дальше. Подставили. Смотрим на него близко. Перевели зрение на дерево куда-нибудь вдалеке или на кого угодно. Вперед. Вдаль. Вперед. Вдаль. Поработали со зрением таким образом. Базово. Покрутили что-нибудь. Тоже 40 секунд этому уделите. Это на длинной дистанции даст свой профит. Все. Лимфа, кровь. Растяжка основных мышечных групп. Подвижность суставов. Живот. Внутренние органы. Шея. Стопы. Вестибулярный аппарат и зрение. Основные моменты, которые для меня сейчас актуальны. Вы можете заменить любой из этих блоков на свой. Можете добавить какие-то свои упражнения. Что у вас западает? Возможно, у вас какая-то своя личная проблема, там, в здоровье. Отработайте ее отдельно, вместо того, что я вам предложил. Если зрение идеальное, ну, оставьте. Вставьте сюда что-нибудь другое. Займитесь другим. Вот. И важно понимать, что этого явно недостаточно. 5 минут – это ни о чем. Это то, когда у вас нет времени. Желательно 20-30 минут уделять зарядке, это будет идеально. Стараемся стремиться к этому. Ребят, это видео с подробным объяснением, и даже иногда мы заглядываем за грань каких-то вещей, я объясняю дополнительный материал. Это долго, это теоретически в основном, теория, смешанная с практикой. Многие просили чисто практику, берешь, повторяешь, выполняешь. На втором канале мы выложим видео, где я буду просто друг за другом делать все эти упражнения, без комментариев, и вы сможете просто на первых порах брать и повторять. Переходите на второй канал, смотрите. Вот и все, ребят. Спасибо за то, что посмотрели. Заглядывайте в телеграм-канал, потому что, возможно, в ближайшее время здесь будет большая пауза. И заглядывайте в закрытый клуб. Там будет еще больше информации для тех, кто видит, что ему так же, как и мне, все это интересно, чувствует это и хочет вместе со мной копаться до самых глубин. Все, честь имею.